Исходя из того, что идет тотальный наезд на права русскоязычного населения, принимаются законы, которые ставят под угрозу всех, кто не воспринимает фашизм и нацизм. Исходя из того, что сегодня звучат призывы без суда и следствия расправляться со многими людьми, кто имеет отличную от к власти точку зрения, я принял для себя решение баллотироваться на пост президента в ближайшей избирательной кампании. Это решение окончательное. Я сделал для себя свой выбор. И когда подойдет необходимый момент, буду регистрировать все необходимые документы. Вы будете идти как Я проведу переговоры со всеми политическими партиями, которые разделяют мою точку зрения, со всеми политиками, которые готовы поддерживать меня в этом непростом для меня решении, но решение окончательное я приму позже. Я уверен в своей победе. Я знаю, что сегодня идеи огромной части нашей страны, чаяния, пожелания, надежды, никто не пытается защищать и никто не пытается что-либо предложить в защиту. Поэтому, не попирая права тех людей, которые сегодня довольны, довольны происходящим, я готов встать на защиту интересов тех, кто сегодня оказался в ситуации один на один с надвигающимся на них хаосом.